Фу, мусор. Вот он какой. Ишь, сохнет. Дымится. Природа. Природа. Природа, природа, природа. Вот гусь орут. Вот Миша жжет на русском костре мусор. А вот французская система по сжиганию мусора. Пока русская эффективнее, потому что горит больше, можно спалить. Хоть целый дом. А там посмотрим. Вот. А тут наркотики растут. О, красота! Пионерский костер. Французский пионерский костер. Русский пионерский костер. Французский пионерский костер.